Что для вас является принципиальным при выборе партнера для сна? Для меня это надежность, функциональность, приятный внешний облик и чтобы не скрипело. Вы о чем подумали? Я говорю о кровати. Я Антон Слотин, и это мой фактор правды. Сегодня мы научимся выбирать надежные и правильные кровати. Конструкция кроватных оснований – это прямоугольный каркас, имеющий размерный ряд. Он может быть изготовлен как из металла, так и из дерева. Кроватные основания бывают разборными, сборными, с ламелями, фанерными решетками между сторонами каркаса и с ровным твердым основанием. Сначала разберем все минусы и плюсы кроватных оснований. Сравнение, естественно, будет честным и непредвзятым. Итак, минусы ламелей. Самый большой минус – это расстояние между планками. Из-за неравного распределения нагрузки на поверхность уменьшается срок службы матраса. Неизбежен прогиб. Ламель не является жесткой поверхностью и поэтому не может работать в тандеме с матрасом. Металл имеет свойство скрипеть. И со временем, при интенсивном использовании, любое кроватное основание будет издавать неприятные звуки. Вряд ли вы найдете кровать с ламелями нестандартных размеров. Обычно это потоковое производство. Внешний вид так себе, просто железный профиль и палки сверху. Поговорим о плюсах. Цена. Кроватные решетки гораздо дешевле кроватей или боксов. Из плюсов это все. Но для здоровья это, конечно, так себе преимущество. Используя такое основание можно в крайне редких случаях, например, на даче. И, к сожалению, почти все гостиницы и отели предоставляют такие кровати для своих постояльцев. Хорошо, что это временные ночлеги по обстоятельствам. Что же по кроватным боксам? Конечно, многие производители делают боксы из ДСП и МДФ. Но мы будем говорить о качественном и надежном продукте – кроватных боксах из натуральной березовой фанеры, обшитых сверху тканью. Такие есть на рынке и пользуются они большим спросом. Какие же плюсы и минусы кроватных боксов с ровным твердым основанием? Рассмотрим плюсы. Это долговечность. Кроватные боксы изготавливаются из фанеры 12 мм с большим количеством ребер жесткости. Кроватный бокс имеет ровную поверхность, что положительно влияет на срок службы матраса, при этом придавая ему хороший ортопедический эффект. Кроватный бокс собран так, что исключает различные шумы и скрипы во время сна. Кроватный бокс может быть любых нестандартных размеров и форм. Разнообразие обивочных тканей позволяет боксу подстроиться под любой интерьер. Теперь минусы. Их нет. Думаю, что даже не имеет смысла подводить итог. Он очевиден. Мой партнер – это кроватный бокс из натуральных материалов. Он уверенный, надежный, приятный на ощупь и не скрипит. Желаю и вам найти своего верного спутника сна. С вами был Антон Слотин. Это была передача «Фактор правды». Подписывайтесь на наш YouTube канал, ставьте лайки, жмите колокольчик. И до новых встреч, друзья!